Каждый четвертый житель Костромской области ушел на фронт во время Великой Отечественной войны. И каждый из них совершил свой личный подвиг, чтобы жила наша страна, чтобы жили мы с вами. На торжественном митинге в одном строю ветераны, труженики тыла, представители власти, общественники и молодежь. Как отметил глава города Юрий Журин, сегодняшние школьники и студенты уже третье поколение костромичей, принимающих участие в памятной акции. На этом месте 23 года назад собрались первые костромичи, чтобы высадить те первые деревца, которые стали вот уже такой серьезной традицией. Выросли те дети, которые сажали, и сегодня приводят сюда своих детей и вспоминают наших уважаемых ветеранов. «Расти большой и красивой» – такими словами ветеран войны Василий Павлович Самодуров благословляет молодую сосенку, посаженную его руками. 6 мая 2018-го в Парке Победы стало на 15 деревьев больше. Мы здесь, потому что помним, чтим память погибших, воевавших ветеранов, которые сейчас живы. Конечно, передаем опыт своему младшему поколению. После посадки деревьев и возложения цветов к памятнику ракетчикам и военным строителям мероприятие продолжил праздничный концерт. Все участники акции отведали солдатской каши с горячим чаем. Такое меню особенно пришлось по душе ребятам, оказавшимся в трудной жизненной ситуации. Поездку в Парк Победы воспитанникам реабилитационного центра организовал Следственный комитет. Мы фотографировались, кашу поели, вкусная очень. Костер Победы дал старт памятным мероприятиям, которые пройдут в Костроме в честь великой даты. Особенно ветераны войны ждут всех на акции «Бессмертный полк». Наше святое дело – беречь наш бессмертный полк и всегда молиться, всегда благодарить этих людей, которые отдали свою жизнь. Ну и не забывать, конечно, и живых. В заключение мероприятия участники зажгли костер Победы.